чистый цвет. Он прячется в тюбике. Он закрытый. Его никто не видит. Почему такой откровенный цвет? Люблю я чистый цвет. Крайне неубедительно. Отказались от пленэрной живописи. Я не подражаю природе. Зачем подражать природе? Суду все понятно. Живопись к концу 20 века умерла. Живопись не умерла. Она была, есть и будет. Просто меняются формы, цвет. Суд рассмотрел состав вашего преступления и осудил вас по статье «Магия чистого цвета» к 5 годам абсолютной свободы творчества. У меня к вам претензии есть. Это мало. Я хотел бы пожизненно. В горах? В горах. В одиночестве? В одиночестве. В мизантропическом трансе? Совершенно. В пантеистическом слиянии с космосом? Совершенно верно. В магии абсолютного цвета? Совершенно верно. Ну что ж, вы получили то, что вы заслужили.